Добрый вечер, друзья! Всех приветствую на Шоферском канале. Итак, мы уже начали путешествовать и приехали на море на нашем Соболе. Приехали где-то в обед, уже под вечер. Расположились, людей мало. Хорошо, спокойно. Машинка немножко уже подготовлена к путешествиям. Сделаны спальные места, столики, все удобства. Немножко много песка, конечно, но как-то выедем. Вот так, в принципе, все нормально. Погодка хорошая. Здесь тоже спальное место. Вот такое. Короче, по мере поступления интересных фактов буду выкладывать видосы. Всем подписчикам спасибо, всем друзьям хорошего настроения, всем пока.